Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, хорошие обзорчики. И сегодня на своем канале я покажу вам, как отремонтировать стиральную машину Electrolux PVK 600. Какая неисправность? Неисправность у нас такая, что на низких оборотах машина сильно сучит, а на высоких этот стук пропадает. Скорее всего, где-то открутился болт. Я как подозреваю, вот если у нас вроде как должен быть вот с этой стороны двигатель. Здесь у нас весь приводной узел, можно так сказать, то есть через ремень от двигателя к барабану. Здесь у нас такой шкив на барабане. И болт просто раскрутился. И шкив люфтит, и от этого стук. Сейчас будем разбирать. Тут как бы вот сзади, вот только я вижу пока что болты, которые держат крышку. Вот их несколько штук. Сейчас я их откручу и посмотрим, вылезет крышка или нет. Так, дорогие друзья, вот открутил я здесь эти болты, но крышка не снималась. И тут вот была вот такая вот, так места мало, неудобно. Вот так накладка стояла, вот так на направляющую заезжает. Ее снять, я-то думал снять ее 5 минут, как ее снять. Просто почему не снял? Я боялся поломать. Вот не надо вот так делать, как я. Вот здесь просто вот видите, вот язычок. Здесь тоже язычок. Вот так сюда отверткой в это отверстие просовываете и надавливаете, чтобы этот язычок вот так вот отошел, и вытаскиваете в этот момент. Так, сейчас посмотрим. Вот у нас вот винт уже. Сейчас я его откручу и посмотрим, снимется крышка или нет. Так, открутил я этот болт. Чуть-чуть просто крышку подвинул. Все, сразу крышка у нас упала. Фокус просто плохо ловит. Места мало мне. Вот еще здесь у нас направляющие такие. Здесь тоже вот сюда все заходит. Все, крышка как бы мы достали. Сейчас я ее уберу уже для удобства. И будем внутренности смотреть будем. Так, вот добрались мы до внутренностей. Примерно вот так оно все изнутри выглядит. Я не знаю, этот болт вроде тут намертво затянут. Но, вот допустим, провернул я чуть-чуть. Слышите? Вот это наш стук. То есть он ходит чуть-чуть, очень слабо, но, он ходит. Вот он стук. Да, аккуратно пальцы. Вот он, то есть. Есть совсем маленький. Я не знаю, просто болт этот сидит намертво. Но стук явно в этом. Сейчас я не знаю, подумаю, что буду делать. Как бы оставлять просто так, это не вариант. Так, открутил я вот этот вот болт с помощью шуруповерта на импульсном режиме, но открутили. Здесь вот на болту был обнаружен наподобие фиксатора резьбы, там такая непонятная серая пыль уже была, как тут, так и там. Я это все вычистил аккуратно, здесь иголочкой резьбу, все он обезжирил ацетоном. Здесь тоже иголочка аккуратно старался, и потом ватной палочкой все это собирал с ацетоном. Думаю, нормально будет. И теперь как бы единственный вариант, вот фиксатор резьбы, посадить на него и уже посмотрим, будет стук или нет. Так, закрутил болт на шуруповерте тоже в импульсном режиме, поставил трещотку на 5, чтобы не сорвать весь болт. На сверлении там можно и сорвать, и уже все. Придется там болт подбирать, метчиком нарезать, это нам не надо. Сейчас я вроде посмотрел, подрыгал, люфта нету. Когда крутишь, тоже потрескиваний никаких нету.
Сейчас просто это делать не буду, потому что уже затянули, чтобы она застыла. Надо, там написано полчаса фиксатор резьбы. И поэтому через полчаса запущу машинку, запустим стирку и посмотрим, стучит или нет. Включил, сейчас вот она воду набирает. Кошка смотрит в изумлении, не понимает, что происходит. Я пока тут посижу, чтобы она, не дай бог, как бы лапу вот сюда, допустим, не сунула между ремнем и шкивом. Сейчас подождем, пока закрутится, и начну снимать. Так, ну начала вращаться. Вроде бы проблема ушла. То оно сильно стучало, вот как раз таки на вот таких маленьких оборотах сильно. Посмотрим, как там ротор, статор. Довольно-таки красиво. Да, еще фокус поймать. О. Да, так за ней наблюдать еще интереснее, чем в детстве было. Это еще и с вертикальной загрузкой, еще в детстве там, когда с горизонтальной загрузкой сидел, так смотрел, как там белье телепается. Ну так вот, сейчас уже и здесь поинтересней. Не, ну вроде проблема ушла. Но это опять же время покажет, открутится она или нет. Ну просто фиксатор резьбы, сомневаюсь, что что-то с ним случится. Сейчас еще подожду, пока она эту стирку закончит. Застучит, не застучит. Ну, посмотрим. И уже тогда будем подводить итог. На отжиме тоже никаких стуков нету, как и на обычной стирке. То есть вроде бы проблема ушла. Но это я еще через несколько стирок уже скажу точно. Постираю еще раза 4-3 вот так вот. Тогда уже точно будет ясно, получился ли мой ремонт или нет. Ну и так, дорогие друзья, уже буду завершать ролик. Машинка уже совершила уже 5 стирок, ничего не стучит, все нормально работает. Надеюсь, что с фиксатором резьбы откручиваться ничего теперь не будет. Так что так, просто, уже не помню, говорил или нет, в прошлом году она так начала стучать. Ее забрали по гарантии, забрали летом на 2 месяца. И летом, почти что все лето мы стирали руками. Ну вот, а тут, получается, я за полчаса решил всю эту проблему. Так что так. Просто, когда нам ее вернули, нам сказали, что никакой проблемы не обнаружено. Но стучать она перестала. То есть там подкрутили этот болтик и все. Так что так. Ну, я надеюсь, проблему решил. Надеюсь, это видео было для кого-то полезно. Я думаю, оно распространяется не только на стиральные машины Electrolux, вот Perfect K 600, а также на другие стиральные машины с вертикальной загрузкой. Ну, на этом все. Подпишись, не ленись, лайк поставь и улыбнись.